Каналі 1 плюс 1 Ромок Самид кави Якобс запрошує гостей. Є речі, які ніколи не бредають, такі як У -у -у. приготування кави щоранку. Чашки Амоксамитової кави. До нас uh, зайшла фешн-редактор Альона Глухіх, uh, провідний експерт з цього приводу. Yeah, Альона, yeah, доброго yeah. ранку. З приводу моди на будь-який смак і uh, з будь-якої нагоди. В 494 11.9.4 код міста Києва 044. Мережа Фейсбук сніданок з 1 плюс 1. Альона, ви бачили сюжет? Чи верными аргументами использовались девчата, героини сюжета, чтобы как так або так выглядеть на Новый год? На самом деле я согласна с двумя сюжетами, потому что Лена Иванова была права действительно в том, что Новый год это год черного водяного дракона. Поэтому есть определенные цвета и правила, и мы привыкли, мне кажется, доверять гороскопам, особенно девушке, нам очень нравится следить за тем, чей же будет год, и думать, как именно одеться. Вот, и второй сюжет тоже я с ним согласна, потому что если у вас домашняя вечеринка, то действительно, может быть, не стоит наряжаться в вечернее платье, супердорогие украшения, а наоборот, придумать что-то тематическое. Вот девушка придумала гавайскую вечеринку, почему бы и нет, когда есть тема, и гости хоть как-то пытаются Соблюдати його всегда здорово, цікаво. Ну а це власне дівчата підбирали одяг, якщо вони будуть відзначати новий рік вдома, так угу. під олів'єшечку, шампанське. От а, наприклад, давайте підемо далі. Наприклад, люди будуть відзначати в ресторані новий рік. Що треба одягти? Те саме. Uh, ну, мне кажется, Новый год вообще такой прекрасный праздник, когда можно позволить себе немножечко больше, uh, нежели, да, побаловаться, нежели обычно мы можем. Вот, поэтому uh, вот я, например, для себя выбрала тему uh, «Великий Гэтсби», фильм, Что да, 20-е. А, 30-е годы, заниженная талия, возможно, кружево, какие-то украшения на голову, ретро-прическа, макияж. То есть, с одной стороны, это красиво, это там не вульгарно, это не Хэллоуин, да, чтобы не перебарщивать. Но, с другой стороны, ты можешь как-то ну, позволить себе немножечко больше. Вот. И обязательно обратить внимание действительно на сочетание черного и каких-то блестящих фактур, на блестящие аксессуары, возможно, немножко больше поиграть с украшениями. А поиграть в боллинг? Ну, например, в костюме дракончика не дуже награйся в боллингу, там, как треба выглядеть. Ну, можно даже надеть джинсы, но к ним, возможно, какой-то нарядный топ и добавить, ну, все-таки сделать какую-то минимальную прическу, минимальный мейкап, то есть, естественно, не идти там разукрашенной, наряженной, но, тем не менее, постараться немножечко больше, то, что да. Раз наряженные. наряжены. Вот вы подвелися до еще одной темы нашей встречи. А прикрасы? Какие прикрасы должны быть? А, на чем? На голове? На руках? Або где еще там? Не знаю. И какие самые? Мне кажется, все зависит Искрытие. от наряда. Если, например, вы выбираете платье в пайетках, очень блестящее, то я бы посоветовала вообще не надевать украшения, потому что всегда нужно соблюдать баланс. Uh -huh. Если же у вас там маленькое черное платье, да, то можно позволить себе какое то красивое колье или браслет или диадему. Но опять же, но ну, это такой вопрос возраста. Мне кажется, все-таки вот, молодым. Вот Да, нет, это ожерелье а, это... вот. И как раз мне uh -huh. кажется, да, оно здорово. бы... А вот это диадема, uh -huh. uh -huh. оно, ну, подошло бы под более, скажем, лаконичное платье, uh -huh. лаконичного дизайна. Вот, а если ну, же. Это да, ну мне кажется очень красиво это Миу Миу, ожерелье а, а вот. Ну, то есть, если вы хотите сделать акцент на украшениях, выберите более, да, лаконичное скромное платье. Если же наоборот у вас платье, там, может быть, в перьях сейчас модно или в пайетках или какие-то там воланы, рюши, пышная юбка, то здесь уже с украшениями надо быть осторожнее. Прекрасно, Дима Панин, пытая. А в шотландской юбке и с рогами нормально будет? Подходит под дракончика. Ну, почему бы и нет, повеселит народ. вот человек, за, человек запитал, вы от э, фэшн-редактора разбираетесь в моде будь-який, а что до человеки? Уговаривалась, что до про женок. Ну, Що я всегда робите? придерживаюсь, если... Ну, где-то глубоко в душе к... тоже дракон, нормально. <laughs> Классической позиции. Ну, то есть, мне кажется, для мужчины главное быть опрятным, и действительно хорошие брюки, mm. хорошая рубашка, их никогда никто не отменял, другое дело, что... Чистый, ведь просованный, это главнейшее. Безусловно, да. Здесь не надо, на Наоборот, вот пусть лучше ваша девушка гониться за модой, а ви будете класично, але це более правильно. Красива дівчина, не да просто дівчина або жінка, але ну, буде найкращою прикрасою для нас на Новий рік. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго як вас звуть. Мене звуть Анна. А, Анно, а ви вже костюмчик для себе придумали на новий рік? Який він буде? Ну, ще не зовсім, але якісь такі проекти вже є. Наприклад, удавайте ну розкажемо. Ну, наприклад, я хочу в чорному в чорній сукні, а доні мої в червоному. Я хотіла Вальона запитати стосовно цього, якщо буде чорно червона гама, суконь, то це буде краще? Чи навпаки можна всі бути в чорному або в червоному? Відповідно, кожне свої прикраси. Мне кажется, вы очень здорово придумали, потому что оба цвета соответствуют а, пожеланиям дракона. Вот главное, чтобы черное платье действительно разбавить какими-то украшениями. А если дочь ваша в красном то здесь э, можно обойтись всего лишь прической, возможно, красивыми туфлями, и хватит. О знака дракона, он, ну, начебто, как мы знаем, из сказок, из э, разных мифов, он дыхает в огнем, в огонь, в огняне, что-то такое будет э, в наступном году, это вообще во время святкувания? А, вы знаете, наверное, во время празднования, да, а потом все-таки все утихомирится немножко, потому что тенденции, наоборот, наоборот, они более пастельные, тона будут популярны такие совсем леди, я бы даже сказала, скромные силуэты. Вот. Но в Новый год даже вот я вчера читала, что лучше праздновать его как бы с размахом, то есть и потанцевать, и повеселиться, потому что дракон любит и веселье, и какие-то яркие аксессуары, и, возможно, ну, такое яркое поведение. А вот а и, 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 на останок, и на что нужно встречать в черном, або золотистом, а в червоном не можно. Ну, каждому свое. Вы чувствуете себя в таком колоре? Головне, колір в очах і настрій ваш, ваш під новий рік і далі далі далі. До речі, реагують глядачі. Ви виглядаєте просто прекрасно в сукні. У Нас була в гостях Альона Глухих, фешн-редактор. Якби тільки глядачі могли відчути аромат Кави, що витає в нашій студії. До речі, ви теж можете оточити себе ромоксамитом, приготувавши якобсь монах. Далі неймовірна історія про Олексія Чатова, актора, російського актора, зіркові мелодрами, а також дізнайтеся, що. Натворив з собою Микола Басков. Хірургічна пластика. Тан таке. Останнє новини ТСН. Щоранку на каналі Один Плюс один.